Шановні друзі, з вами програма Новий день на телеканалі Миколаїв. І Традиційно ми знайомимо вас у цій програмі з найактивнішими миколаївськими волонтерами. А сьогодні в нашій студії людина, яку можна занести зарахувати до. Активу волонтерського руху нашого міста Аркадій Дебаґян. Вітаю вас, Аркадію. Ви завжди там, де потрібна ваша допомога, і з бійцями готуєте техніку для бійців на передовій, і допомагаєте пораненим і для дітлихів проводите свята. А сьогодні ми з вами говоримо власне не про вашу волонтерську діяльність, а про громадянську позицію. власне, і Говоримо про ту. Сферу, куди ще, власне, ну майже не ступала нога волонтера про цивільну оборону. Я говорю майже, бо волонтери не можуть не зазирнути і в, в це віконце. І, мабуть, дуже скоро вони також дуже активно будуть там працювати, щось мені це підказує. Але говоримо про цивільну оборону. Сьогодні така ситуація в країні, що не говорити про це ми не можемо. І що ще мене наштовхує на це питання? Це той листочок, який з'явився на під'їзді у мене, і у багатьох наших е глядачів у миколаївців про те, де знаходиться був у сховищі, в кого ключі. Навіть люди писали, що є пам'ятка по збору тривожного чемоданчика. Що е перші думки хапати все, тікати з міста, все пропало, е все або подумати про те, що це вияв. системы, которая называется цивільна оборона, и это наша влада про нас турбуется. Что можем говорить в каком состоянии система цивильной обороны в нашем месте? Ну, прежде всего я желаю уважаемым телезрителям доброго утра, хорошего дня, хорошего настроения. Идет весна, и я, как и все, мы надеюсь, что это принесет нам и позитив и реализацию всех наших наиболее приятных планов. В теме, касающейся гражданской обороны, надо сказать, что эта тема в Украине не нова. Как и большинство стран, которые были участниками Второй мировой войны, Украина, тогда еще советская, советская власть, советская Украина в составе этого общего государства, разработала и достаточно э, серьезно придерживалась планам и нормам гражданской обороны. Ну, те, кто может быть помнят советское время, помнят различного рода учения, различного рода тренировки, которые проходили на самых разных уровнях. Я прекрасно помню то время, когда мы, будучи еще школьниками, совершенно, так сказать, неожиданно получали какой-то сигнал тревоги и должны были по совершенно подготовленному определенному плану покинуть здание школы, построиться в каком-то месте, погрузиться в какие-то автобусы и так далее. Я помню, как очень красивые старшеклассники в очень красивом одягу в по коридорах школы. Школи прогулюючи таким чином заняття ну, з нашої точки зору, що вони прогулювали заняття, потім вони їздили на збори. Але я і мої однокласники вже таких марширувань, такої муштри ми не застали. Якісь там уроки для санітарок були, щось там кудись хлопці влітку їздили, нібито відпочивати і чудово проводили час, але на цьому, ну і раз на рік проводилася така повітряна тривога. Виходили. Організованої було частиною огромної системи, просто навіть каждый... в зерниці мене про які згадувала моя mm -hmm. мама. Як було цікаво грати в зерницю в мішкільний час, цього вже не було. Да, действительно со временем э, так случилось. Это скорее связано с тем, что после развала Советского Союза Украина, как и большинство государств, оказались довольно в довольно тяжелом материальном положении. Э, как бы то ни было, поддержание этого уровня гражданской обороны ⁇ это, конечно же, и большие материальные затраты на организационные предпосылки. Поэтому э, длительное время в Украине э, нормы гражданской обороны обеспечивались различными ордозагадательными актами, ну, обеспечили довольно вяло, откровенно говоря. Мы с вами хорошо помним, как те бомбоубежища, которые остались нам, все практически 100% этого фонда, это фонд советский, то есть практически Украина новых бомбоубежищ не строила. Да и, в общем, наверное, в этом не было большого смысла. Их, правда, было построено достаточное количество. Все они находились в страшном совершенно положении, какое-то время за ними следили, потом, в общем-то говоря, перестали следить. Часть бомбоубежищ вообще была передана в виде аренды каким-то коммерческим компаниям для организации складов. Спортзалы, компьютерные клубы, магазинчики все, что... и даже просто какие-то стечные ямы. Безусловно, это, это те, так, что но, мы должны понимать, то... что бомбоубежище это достаточно сложное инженерное сооружение. Но тем не менее это некое сооружение, которое ветшает, которое со временем выходит из строя, которое необходимо поддерживать. Ну и в общем-то так как ничто нам по большому счету не угрожало, все мы к этому относились совершенно нормально и э -э длительное время не обращали на это никакого внимания. Вот, пожалуй, только события последних лет, последних месяцев показали нам, насколько важным является реализация этого комплекса на практике. И, собственно, в этой связи я поинтересовался законодательной базой, да, которая существует в нашей стране я и регламентирует это. Вы хорошо подготовились, вы принесли, раздраковали целый документ, пометили себе основные положения, то есть... Нау науковый подход Що что вы це за документ и что вы uh -huh. там, зуміли зрозуміти? Uh -huh. Бо наукові потому что науковые документы, это на самом деле действительно, это достаточно сложно читаемый документ, называется он uh, Кодекс гражданской защиты населения. Вот же он есть безусловно. Он есть и есть он с 2013 года. То есть достаточно ну, уже, Свеженький. уже, в общем-то говоря, и свежие, и не свежие документы одновременно. Но ну, в 2013 году в Украине, наверное, такие угрозы еще их не существовало. Но, почитав этот документ, надо сказать, что достаточно основательная Основательная бумага, которая действительно впитала в себя и опыт, наш советский опыт. И как я смог прочесть и разобраться в этом, в общем-то, европейский опыт здесь тоже учтет. На уровне организационных предпосылок, которые, вот, нужно, которых нуждается гражданская оборона того или иного населенного пункта. Вы знаете, в нашей стране мало чудовых документов, важных законов. Але їх біда в тому, що вони не працюють. Чипрацируется цей документ? Чем можем мы э, бачити его результаты? Ну, надо сказать, что, в принципе, документ действительно довольно объемный. Это более 90 листов печатного текста. Конечно, прочесть, разобраться в нем обыкновенному гражданину довольно тяжело. Ну, просто наверное, нужно иметь время да, и, в общем-то, определенный навык. Но в целом могу сказать, что сфера гражданской обороны, в любом случае, в этом документе разделена на два сегмента. Это государственный сегмент и э, народно-хозяйственный сегмент. То есть мы должны отдавать себе отчет в том, что в системе гражданской обороны существуют те позиции, которые должна реализовывать государство, и те, которые теперь уже в рыночной экономике должны реализовывать хозяйствующие субъекты. Прежде всего, конечно, я говорю о крупных заводах, о местах крупного скопления людей, э, там, где в случае некой, э, значит, э, чрезвычайной ситуации им надо э, достаточно оперативно покинуть свои рабочие места и быть спасенными. Организацию этого, возлагать в этом, этим кодексом, возлагается на руководство этих предприятий. Безусловно, государство, контролирующий орган, сохраняет за собой право проверить, выполняют ли эти нормы соответствующие хозяйствующие субъекты. И существует система штрафов, предупреждений, наконец-то, серьезных взысканий за невыполнение этого документа. Кроме всего прочего, этот документ, на мой взгляд, очень важен тем, что он определяет порядок обучения. Это вот то, чего, мне кажется, на сегодня не хватает главным образом. Порядок обучения населения. Причем он систематизированно определяет это обучение как для детей дошкольного возраста, так и для неработающих уже пенсионеров. То есть абсолютно все слои населения а, могут и должны получить информацию о том, каким образом им действовать в случае а, возникновения той или иной чрезвычайной ситуации. И самое главное, самое главное, что основным принципом гражданской защиты населения, определенное этим кодексом, является гарантирование государством прав человека иметь это, эту защиту. Защиту своєї житті і здоров'я. Тобто документ Это хороший. Документ можна Безусловно. сказати, що хороший. Безусловно. І е, охоплені всі верстви населення від дітлахів до е, непрацюючих пенсіонерів. Але е, чи можемо ми порівняти стан цивільної оборони і навіть освід... ось, е, так, знань тих самих дошкільнят, тих, е, ну, всіх цих верств населення? Е, я пригадую, трошечки читала, цікавилася в Ізраїлі. І ми говорили з нашою гостею Світланою Дебеґян про те, що в Ізраїлі дітлахи дошкільного віку знають лічилочки, під які вони виходять під час обстрілів. Із садочку ніхто нікуди не тікає, ніхто нічого не боїться, ніхто не плаче а всі знають, де кімната безпеки, де можна сховатися під час, наприклад, обстрілу. Коли в Москві була пожежа ще в 90-х роках, врятувалися від задимлення тільки японці. Всі інші загинули, тому що японці знали, що їм треба намочити простирадла, закрити щілини, щоб дим не потрапляв, відкрити вікна, відкрити воду в крані, щоб трошечки цю задимленість зняти. І врятувалися японці. Колись, коли в Шейланці була цунамі. Врятувала цілий е, великий будинок відпочинку дівчинка, яка вчителька, дівчинка іноземка, які вчителька на уроці розповідала, що ховаються равлики в пісок, і вона це запам'ятала і попередила е, батьків. а Батьки звернулися до е, керівництва готелю. Що в нас? Наші діти не знають лічилечок. На, У нас я знову повертаюся до свого е, шкільного досвіду. Я згадала, що в нас були і уроки громадянської оборони. Я не зразу це згадала, але все ж таки mm -hmm. згадала і там пам'ятаю, що вчили, як е, газ і прід відрізнити від іншого, вже не пам'ятаю якого. Ну, надо сказати, ви знаєте, очень важливим моментом є то, що само по собі возникновение такой опасной ситуации, да, которая, в общем-то говоря, для нас и является основой для гражданской защиты населения, это, конечно же, элемент стресса. Просто стресс, да? возникает пожар, возникает взрыв, военные действия, техногенные катастрофы. Человек находится в необычной, непривычной для себя среде. И, конечно же, вот состояние паники, она зачастую носит коллективный характер, да? то есть это какие-то шумы, крики, люди бегут, задымленность, возможно, да? а человек растерялся. И вот в этом положении, конечно же, выжить очень тяжело, потому что инстинкты человека, как это не печально, в техногенных вот наших условиях, они ведут его не в ту сторону. То есть то, что он пытается делать инстинктивно, к сожалению, большому спасению ему не приносит. Поэтому именно на это нацелена система, или должна быть нацелена система обучения, система информирования и, конечно же, в вопросах обучения доведения до автоматизма. Конечно же, я еще раз возвращаюсь, нам не надо изобретать колесо. У нас был прекрасный опыт, тот, который, о котором я рассказывал в начале, это опыт нашей советской школы, там, где этому действительно уделялось очень серьезное внимание. И я очень хорошо помню, что те классные руководители, классы которых покидали школу не в установленное нормой время, наказывались наказывались, и я помню, что эти школьники оставались потом после его занятий, и, в общем, вся школа пошла домой, а класс опоздавший собирается, выходит, собирается, выходит до тех пор, пока не доведется до автоматизма. Очень важно понимать, что систему гражданской обороны, ее, конечно, можно осознать, но важно ее просто выучить, просто понимать, что это как азбука. Конечно же, система сегодня образования, которая существует в Украине, ну, она во многом не выдерживает никакой критики, об этом все говорят, наверное, пожалуй, только волонтеры не говорили об этом, и сегодня, может, не является это темой нашей беседы, но то, что в нее надлежащим образом не включено... Вот такого роду образовательная программа, це, звісно, ужасно. Давайте по, перестанемо вже згадувати наше угу. минуле, а повернемося до сьогодення. Які перші кроки, ось кожного, яка взагалі мета нашої бесіди з вами? Так? Звернути увагу на проблему наших глядачів? І які кроки повинні здійснити наші глядачі в першу чергу, ось у цьому плані? Ви маєте в виду, що вони повинні робити в случае возникновения. Звичайних ситуацій? Ні, ні. І... ні. Я маю на увазі цивіль... систему цивільної оборони, яка має на своїм на меті своєї діяльності не те, щоб не допустити угу. ситуації, а щоб запрацювала ця система, щоб люди знали, як в паводок чи ага. злива. Я розумію вас. Ну, прежде всего, надо отдавать себе отчет, что, опять же, нормами кодекса, о котором я сегодня говорил, обяз... обязанность, если мы говорим в сфере государственного контроля, Возлагается как на центральные органы власти, так и кабинет министров, это где-то очень далеко, где-то в Киеве, так и на местные органы То -то власти. Люди, люди. Безусловно. Безусловно. И они есть не так далеко. У -у -у. Они существуют на уровне города, на уровне области, существуют, в общем-то, конечно же, основную ответственность за организацию этой работы ведет глава, значит, на себе несет глава областной и администрации, и мэр города Николаева. Это У -у -у. люди, которые возглавляют эти штабы в случайные то, ситуации, но то, это то, руководители. Ключи от у всего нашего. Ну, в общем, наверное, да, фигурально выражаясь, безусловно, это так. Поэтому, что мне кажется, необходимо делать? Ну, первое, те события, которые сегодня уже произошли в наших городах Украине, показали, что как бы не сражалась наша армия, как бы она ценой своей жизни защищала наши города, к сожалению, большому современные средства ведения Войны э, приводят к тому, что эти города разрушаются, да, потому что существуют действительно системы, которые позволяют разрушать их достаточно большого расстояния и в данном случае противостоять им достаточно сложно. Поэтому надо отдавать себе отчет о том, что во многом э, значит, мы должны научиться спасать себя сами. Первое. Есть э, бомбоубежища. Они находятся в домах. Сейчас, в последнее время, мы об этом сказали, об этом стали говорить. Эти бомбоубежища э, стали немножечко в них разбираться. По крайней мере, указали на место их нахождения. Обязательно необходимо провести контроль. И это можно сделать абсолютно каждый гражданин, который располагает временем, он может обратиться по телефону, который указан или должен быть указан на двери этого бомбоубежища, получить к нему доступ. Я подчеркиваю, вы имеете право получить доступ к бомбоубежищу и проконтролировать, в каком состоянии оно находится. В случае, если это состояние ненадлежащее, но, ну, конечно же, да, существуют нормы, они могут быть неизвестны, но ну, хотя бы визуальный осмотр показывает, да, что там навален мусор, что там в общем-то говоря, закрыты какие-то воздуховоды. Конечно же, об этом надо сигнализировать. Куда помогать, сигнализировать? так да, Сигнализировать. Безусловно, существует ответственность ЖЭКов за содержание бомбоубежищ. Я не могу сейчас назвать, конечно же, точно фамилии, а это можно прояснить, это, наверное, выполнимая задача на уровне города и области людей, ответственных за это. То есть, прежде всего, нам необходимо проконтролировать ближайший способ нашей самозащиты, это бомбоубежище. Проконтролювати бомбосховище, проконтролювати е, вчителя і директора своєї дитини, щоб проводились да, відповідні бесіди з дітлахами, проконтролювати е, роботу і організацію загонів самооборони. Так Багато чого це треба брати під свій контроль, не залишатися байдужими. і е, Безусловно, активність про те, позиції населення в даному випадку, звісно грає дуже важливу роль. Опікуватися про те, що, е, щоб. Попередити і не допустити ніяких е, негативних подій, і просто почуватися в безпеці. Ну, безусловно, безусловно, це так. Дякую, Аркадію, за те, що ви сьогодні завітали до нас. Е, поговорити і підняти проблему дуже важливо. Дякую, що ви не залишаєтеся байдужими і закликаєте такими бути і наших глядачів. Шановні Спасибо друзі, вам. приємного вам продовження дня. Доброго ранку.